Всем привет, дорогие друзья! Кто помнит, я показывала в распаковке две такие подвески. Немного один кривоват был, я подпилила, ну и стала оплетать. А наплетала я уже по ходу действия, как у меня получалось. Вот так вот у меня получилось с обратной стороны. Я так планировала, что это будет, наверное, передняя сторона. Да? Мне так больше нравится. Хотя это тоже красивая получилась сторона. Здесь, видите, у меня бисер под серебро я решила применить в этом украшении. И добавила еще голубых цветов и черный цвет бисера. И потом уже стала бейл плести. Тоже добавила такого же цвета бисер. И здесь я плела много. Как видите, уже бусинки у меня пошли в ход. 3 на 4 миллиметра и красные рондели здесь уже приплетала. Так и получился кулон. Сделала подвесочку. Это керамическая. Я показывала как-то вам в распаковке. 5, по-моему, бусин в комплекте было. Таких капелек разных цветов. И я приложила. Неплохо смотрится с этим бисером. Такая подвесочка. Я ее тоже вплетала. Также на нить. И такие шапочки поставила с двух сторон. И так неплохо смотрится здесь капелька. Ну и потом я и бейл уже решила так сделать. Уже я делала в таком именно варианте с кожей. Показывала вам. И вот так у меня получилось. Как вы видите, здесь я оставила отверстие. Планировала сделать это на мемори проволоке. И беру вот такую трубочку. И продеваю. Она здесь хорошо ложится, ее не видно, и зато будет мемори проволока хорошо здесь лежать. Это украшение я планирую сделать на мемори проволоке. Второе украшение у меня готово, и я вам уже покажу его в конце. Кто хочет посмотреть, оставайтесь со мной. А украшение второе выполнено с черными бусинками, красными и бронзовое. Нет, медная, извиняюсь, медная фурнитура. Увидите, тоже очень красиво получилось. Ну, а это украшение я сейчас хочу собрать на мемори проволоке вместе с вами. Кому интересно, что у меня получится, начнем работать. Хочу я поставить вот такие бусинки здесь, тоже из этой же серии. И на этой страничке я покупала, где и кулон. Кто помнит такие бусинки, очень красивые, такие резные. Эти бусинки из такого же материала. Вот эти бусинки я тоже покупала на этой же страничке. Из этого же материала. Ну и что еще сюда можно поставить? Конечно же, под голубой цвет я выбрала турквинит. Или гавлит, кто как называет. Мне больше нравится турквинит. И вот такие я подобрала плоские вот эти бусинки разных размеров. Сейчас я буду, не знаю, какие именно ставить. Посмотрим. Две бусинки, это, по-моему, 10 миллиметров. Есть еще у меня вот такие керамические. Вот, одинаковый цвет. Ну, это один и тот же магазин. Я думаю, может быть, и проставить где-нибудь такие бусинки две. Как вы думаете, поставить мне их или нет? Ну и если здесь у меня бисер, как вы видите, под серебро, цвет такой серебряный, буду я ставить и вот такие проставочные бусинки. Такой цвет видно вам, да? Серебряный, красивый. Это у меня 8 миллиметров. Пригодится мне. Еще возьму вот такие квадратные. Так как здесь черный у меня бисер есть. И я думаю, чтобы не ставить никаких бусин черных, не хочется. А я возьму вот такие гематит синтетические квадратные бусинки 6 на 6 миллиметров. И мне кажется, будет неплохо. Где-то будет вот так стоять черный цвет и сочетаться будет с этим бисером черным. Я так думаю. Ну и сейчас буду я набирать бусинки и будем смотреть, что получится. И вот так я начинаю набирать круглые гематитовые бусинки, проставлять квадратными. Вот, к сожалению, у меня нет таких круглых черного цвета.
Да, много надо иметь фурнитуры разных размеров. И возьму, вот смотрите, шапочку вот такую я тоже покупала, нержавеющая сталь. Так, и красную бусинку. Вот так получается. Сейчас дальше продолжу. И вот так у меня получается. Я побольше ставлю гематитовых бусин серебряных. Мне так больше нравится. Красиво смотрятся. Я уже думаю, может быть, и керамическая здесь не нужна. Как-то не очень она здесь не вписывается. И теперь такую же маленькую беру шапочку и красную бусинку. Просто первая будет у меня бусинка в шапочке. Ну, а потом просто, наверное, я сейчас буду проставлять. Ну, это большие, наверное, бусинки гематитовые. Чем проставить? Красные. Сейчас я подумаю. Есть у меня вот такие нержавеющая сталь бусинки. Может быть, их поставить? Да, неплохо смотрится. И может быть теперь вот этими проставлять. Можно и так, да? Ну вот теперь я буду сейчас набирать, смотреть, 150 раз перенизывать, перебирать. Ну и потом покажу, наверное, вам уже, как наберу все. И я поменяла эти бусинки нержавеющей стали на вот эти кубики. Посмотрите, как эти кубики красиво смотрятся. Лучше нам, мне кажется, намного. Не так блестит уже, хотя они тоже сверкают. Гематит синтетический. Классные бусинки, посмотрите. Квадратные такие. У меня еще поменьше есть такие бусинки, но эти прям замечательно, мне кажется, смотрятся и сочетается с кулоном, с подвеской. Я хотела, чтобы это украшение можно было носить с двух сторон, переворачивать, если понадобится этой стороной, потому что украшение смотрится и с той стороны, и с этой. Подвеска идеально красиво. Для меня. Не знаю, как вам. Напишите обязательно свое мнение. Ну, а я продолжаю. И вот так у меня получилось. Вот так я набрала бусинки. Неплохо смотрится. Красненьких побольше, так как большой кулон красный. Мне так больше нравится. И теперь я хочу поставить карабинчик. Вот такой. Я его покрыла лаком, сапон-лаком. И он останется в таком же цвете. Он не пожелтеет. Ну и не знаю, нужна здесь удлиняющая цепочка или нет, так как диаметр я сделала побольше, чтобы немного свисал кулон. Ну и теперь я хочу закрутить петельки. Я буду крутить вот в эту сторону, поэтому я отгибаю мемори проволоку вот так, как вы видите, да? И теперь здесь я буду закручивать. Много я отогнула. Ну и теперь мне здесь нужно поменьше оставить, где-то 6 миллиметров. Я хочу поменьше сделать колечко. Знаем, что мемори проволока очень плотный материал, и ее очень трудно закручивать. И вот так у меня получилась петелька. Теперь я ее поправлю немного. И вот так она у меня будет располагаться, как вы видите. Я ее не закрыла еще до конца. И я вот так плоскогубцами закрываю петельку. У меня вот такая петелька получилась. Хотела я закрыть вот такими колотами. Сейчас я посмотрю, поместится ли петелька эта туда. Ну, помещается, но теперь нужно еще и подогнуть немного вот в эту сторону, чтобы колот лежал ровненько. И смотрим, чтобы петелька там помещалась. Не была больше, но и меньше. Примерно вот такого диаметра. Когда мы закручиваем плоскогубцами именно в этом где-то, на этом расстоянии. Получается вот такая петелька. Ну и теперь я вот так вот укладываем. Можно немножко загнуть и оставить небольшое так отверстие, чтобы мемори проволока зашла в эту щель. Так удобнее будет, как я думаю. И чтобы она выходила именно из вот этого отверстия. Вот так вот держим, придерживаем пальчиком и зажимаем. Зажимается он легко и просто, но видите, он начинает здесь болтаться, так как петелька маленькая. Колод держится и не выпадает. Сейчас я подтяну, и если я подтяну это все, он уже держится и не так двигается. Если здесь я тоже так же натяну все, и он не будет двигаться. Сейчас также вторую сторону я сделаю. Также с другой стороны подтягиваем все хорошо.
чтобы плотно все лежало. Здесь не может ничего двигаться. На мемори проволоке всегда должно плотненько быть все натянуто. И я вот натянула все. И теперь мне надо согнуть мемори проволоку. Вот так подтянули здесь и вот так согнули в этом направлении, как и на той стороне я делала. Теперь я обрежу и оставлю примерно 6 миллиметров. Вот оставила хвостик 6 миллиметров, подтянули еще разочек и берем круглогубцы, держим крепко, так как может соскочить, и закрутили. Теперь надо немного до конца, и получается такая же петелька у меня, как и на той стороне, вот видно вам. Теперь берем колод, немного я его закрою, так подтянули и вот так закрыли. Немного поджали, может быть, где-то. Но вот эти колоды, как я уже давно пользуюсь ими, они очень мягкие. Металл мягкий, но держит хорошо, не выскакивает. Если не повесится на чокере этом, тогда и будет держаться. Все отлично. Теперь берем карабинчик и удлиняющую цепочку. Беру колечко 5 миллиметров, можно 4, раскрываем. Здесь я поменьше беру колечко, у меня хорошие нержавеющие вот эти колечки. И надеваем на колод. С другой стороны у меня колечко побольше, диаметр, ну примерно 7 миллиметров или 8, чтобы попадал карабинчик в такое колечко. Удобно было, правильно? Чем больше, тем удобнее попадать, надевать карабинчик. Здесь можно прикрепить что-нибудь, что я возьму, чтобы не крутить на пин никаких бусин. Я возьму, раскрою звено и беру нержавеющую бусинку из нержавеющей стали. Попробую надеть, получится или нет. У меня такая авантюра, что я тут хочу сделать. И закрываем. Ну, получилось. Вот так просто будет висеть бусинка, чтобы цепочка нигде не заламывалась и свисала. Какой-то груз всегда нужен на конце цепочки. Почему так делают всегда грузики? Чтобы она свисала красиво. Карабинчик обязательно проверяем перед тем, как крепить. Раньше я бывало и надеваю, а потом раскрывать, а он не работает. И такое было. И вот такое украшение у меня получилось. Мне понравилось. Очень красивый кулон. Пишите, как вам понравилось или нет. Украшение именно в серебряном цвете я хотела сделать. Ну и сейчас посмотрим второе украшение, которое я сделала. И вот так выглядит второе украшение. Посмотрите, как здесь у меня получилось. Здесь я применяла уже бисер медного цвета и черного. И вот так вот здесь бусинки, рондели 2 на 4 или 2 на 3, не помню, я размер оставлю. И со второй стороны, посмотрите, также получилось практически. Можно носить или с той стороны, или с этой. Также получилось оно двухстороннее. Можно и так носить, и так. Здесь нет на коннекторах перед-зад. Два кулона, то есть два цветочка. И посмотрите, какие они разные, да, получились у меня. Здесь черные бусинки я поставила. И вот так вот вывела коннектору. Это на ювелирном тросике. Здесь я закрыла протектор бусинками. И здесь вот так вот поставила такую же бусинку, как и на том украшении. Медная фурнитура. Здесь шапочки. И такая бусинка. И красная. Здесь вот так закрыла я кримпы. Застежка, карабин. И вот такое украшение получилось. Смотрите, как здорово смотрится. Мне нравится. А вам? Будут фотографии, конечно, посмотрите. Здесь сейчас все не помещается. И я на этом не остановилась. Захотелось мне еще сделать красно-черное украшение, так как я кулончик показывала вам, такой тоже купила. Ну и сделала вот такое. Небольшие бусики получились, маленькие, 6 миллиметров. И черные с красным вот эти плоские. Я проставляла все гематитом. И вот такой кулончик я поставила в это украшение. Такое небольшое украшение получилось. И карабинчик здесь черного цвета. Бусинка. Здесь уже под золотом. Золотая фурнитура. Все разные. Все украшения разные. Ну и еще у меня такой был опыт. Было
время, и я взяла коннектор вот такой, сейчас я вам покажу его. Вот такой, помните, я показывала? Здесь много вот дырочек, и я хотела сделать именно кулон и обшить это бисером. Ну и взяла его, делать было нечего вечером, и у меня вот такая импровизация началась. Почему-то я взяла красный бисер, не знаю почему, и стала пришивать в эти дырочки. Взяла именно бархат зеленого цвета, как вы видите, и на нем стала вышивать. Пришила бисер, потом нашла вот такие сердечки зеленого цвета, хорошо к бархату подошли. Посмотрите, как они сверкают, гематитовые сердечки. Пришила гематитовые сердечки, ну и думала, как потом оформить с изнанки. Взяла также бархат, пришила здесь кружево. Кружево состоит из цветочков таких. Вот я вырезала один, пришила. Тут тоже начала бисером просто пришивать. Я хотела, чтобы он толстый был такой. И начала вот так закрывать край. Просто бисер набирала на ниточку. Не помню, сколько здесь бисеринок у меня. И чтобы толстый такой, хотелось толстый кулон, чтобы был. И вот так я его обшила, просто закрыла край бисером. Хаотично все пришивалось, здесь не было никакой геометрии. Все пришивалось на ходу, придумывалось все на ходу. И такой у меня получился кулон. Я думаю, что такой кулон, я его вот посадила на мемори проволоку, и можно носить также с этой стороны и также с этой стороны. Бейл я пришила бисером. Бейл белого цвета под серебро. Здесь я тоже поставила такие бусинки, как и сердечки такого же цвета, зеленый с желтым, как вы видите. И гематитовые квадратные бусинки. Здесь тоже квадратные. Здесь я поставила, посмотрите, бисер. У меня такой красный цвет, квадратные бисеринки, крупные. И так смотрятся, они сверкают, переливаются, и вот сочетается с самим кулоном эти бисеринки. Здесь я поставила удлиняющую цепочку и нержавеющая вся конструкция, и карабинчик, и удлиняющая цепочка. Здесь у меня шапочки черного цвета, и вот так смотрится. Мне кажется, знаете, напоминает винтажное что-то такое вот на бархате. Не совсем он получился идеально круглый, немного неровный, как вот был, заметно немножко. Но это дает такую изюминку винтажности, мне кажется, на мой вкус. И вот такие 4 украшения у меня получились с красным цветом. Сочетание черный, красный. Смотрите фотографии, что получилось у меня. Ну, а я жду от вас комментариев. Всегда интересно ваше мнение, что вам понравилось. Если такие кулоны и украшения вас заинтересовали именно в таком стиле, я могу вам продать, если интересно вам, конечно. Пишите, мы договоримся о цене. Или заходите на ярмарку мастеров. Если вам понравилось все это, поставьте мне лайки, мне будет очень приятно. Не забывайте на Дзен подписываться, Яндекс.Дзен. Я с вами не прощаюсь, до скорых встреч!